Всем здравствуйте! Сегодня у нас второй день выставки. Мы сегодня все отдохнули, привели себя в порядок. У нас концепция красивая, у всех капсулы идеальные. Все довели до ума, поэтому сегодня будет потрясающий день. Всех сегодня ждем, кто вчера не успел доехать. Приезжайте, пожалуйста. А у нас уже разгорелся второй камин. И тепло сейчас отражается. Покажу все. Смотрите, вот такой камин в капсуле номер 82. Это живой огонь, биотопливо. Посмотрите, какие красивые языки пламени. Видите, они достигают высоты 40 сантиметров. И насколько это красиво смотрится. Сзади стена, похожая на воду. Здесь концепция такая, что вначале у нас идет камень, здесь термальные источники дерева, и дальше пошел огонь, после воды выходит вода. И полностью это все символизирует такую вот природу. Посмотрите, насколько красиво камин вписался в эту концепцию наших замечательных дизайнеров, чья идея была воплощена нашей компанией. Это также камин